Всем привет, всем здрасте, дорогие друзья, с вами Кисель, и в этом видео будем с вами разговаривать касательно топа 5 лучших пушек в данной игре для выпила неписи, то есть касательно PvE контента. Это все будет основано, естественно, на моем личном опыте. Неписей выпилил в этой игре довольно много и летал, как вы понимаете, на различных кораблях, на различных сборках. Если чем-то не согласны, пишите, аргументируйте это в комментарии, будет интересно почитать. Ну что ж, обо всем подробнее далее. С вас, как всегда, лайк, подписочка, колокольчик, а с меня контент. Поехали! Начнем разговор мы с пучковых лазеров. Эти пацаны просто неотъемлемая часть почти что всех PvE сборок, если эти сборки не слишком уж такие, знаете, с ноткой гурманности, скажем так. Если это дело без инженеров, то вы получите хороший урон по щитам, но проблема. Высокое тепловыделение, то есть быстрый нагрев корабля, сильно жрет силовую и высушивает ваш распределитель довольно быстро. Плюс радиус полного урона всего лишь 600 метров, а это, прям скажем, маловато. Но, если мы это дело проинженерим, будет уже все гораздо лучше. К примеру, давайте поговорим по поводу гаек. Ну, это чертежи у инженера. Эффективное орудие. Увеличивается урон, уменьшается нагрев, уменьшается нагрузочка на силовую, и жор распределителя уменьшается также. И становится вроде как получше. Но есть и дальний бой. Рекомендую периодически его тоже использовать, если у вас сборка не исключительно на пучковых лазерах, как это у меня на анаконде, на корветах и так далее. В чем смысл? Радиус полного урона равен, собственно, расстоянию, на которое вы можете вести огонь, и, собственно, это расстояние тоже повышается, что очень хорошо. Но главная фишка данных пушек — это ее экспериментальные эффекты. К примеру, скажем, такой как теплоотдача позволяет охлаждать ваш корабль во время того, как вы попадаете по цели. И звучит довольно странно. Самое горячее может охлаждать. Да, так оно, и есть. У меня анаконда полностью собрана на эффективных пучковых лазерах, с таким эффектом позволяет высушивать корабль в плане тепла мой до 0%. Ну, там, правда, еще две коррозийные многостволки, но это да ладно. Штука интересная. Она, в принципе, может и заменить банку теплоотвода. Ну, то есть теплоотводная катапульта. Но при условии то, что большая пушка. Ибо чем больше урона, тем и быстрее отдается тепло. Также тепловой удар довольно неплохая штука, позволяет вам наносить повышенный урон при условии, что ваш корабль греется выше сотни. Тоже можно использовать и делать некую связь, некий баланс теплоотдачи и теплового удара, или как он там называется, точно не помню. И держать температуру, скажем, не 250-300 при зажатой гашетке, а 120, 130, 140. Такое реально штука хорошая, как и дополнительное вооружение в случае просто понизить температуру и пощекотать щиты, так и, конечно же, в моменте полного фита на данных пушках. И да, с экспериментальным эффектом немножечко напутал. Я говорил касательно проводника тепла. Тепловой удар — это кое-что другое, это, так сказать, нагревает цель. Но фигово работает, эту штуку понерфили давным-давно. Следующие вкусняшки, которые я вам буду рекомендовать в использовании, это, друзья, у нас залповое орудие, то есть просто-напросто в простонародье дробовики. Что они могут нам показать? На самом деле не так уж и много. Мало жрут в плане силовой, в плане распределителя и в плане тепловыделения все тоже очень хорошо. То есть мы можем ставить 4 в систему, 2 в орудие, 4 в систему, 1 в орудие, 1 в двигателе, как вам будет, собственно, удобно. Радиус полного урона 1800 метров — это как бы паршиво, но разлет дроби здесь тоже довольно серьезный. Так что, в принципе, оружие для ближнего боя. Ну, допустим. Кинетический урон, работа по корпусу, все вроде бы хорошо. Так, еще есть кое-что очень хорошее. Самый большой урон в игре. Да, эта штука самая ДПСная. То есть в секунду вы отстреляете больше, чем что-либо. Да, и в принципе даже в сравнении с другими представителями, такими как плазма, урона здесь очень много. Но реализовать его проблематично. И он кинетический. Но инженеры это могут все нам исправить. Мы можем поставить сюда гайку эффективное орудие, можем... Но смысл?
Мы можем поставить усиленное и бустануть так неслабый урон, и это будет прекрасно. Также экспериментальные эффекты здесь довольно интересные. Как вам, скажем, зажигательные боеприпасы? Урон этих пушек превращается в термический, и это означает то, что мы сможем очень быстро выносить щиты. Очень быстро. Если полностью обуть анаконду в такую одежку, урон будет колоссальный. Щиты отлетать будут моментально. У неписи, там, не знаю, в зоне добычи вообще просто чуть ли не с одного полного залпа, тю-тю. Но как работать дальше по корпусу? Да можно точно так же и ими работать, проблем с этим тоже не будет. Урон внутренним модулем будет наноситься, так как бронепробитие остается таким же неизменным. Рекомендую вам эту штуку. Также есть еще такое дело, как разъедающие боеприпасы, то есть коррозийка, такая же, как на многостволке, позволяет наносить больше урона по корпусу. Прекрасно. Вкупе с другими типами вооружений чувствует себя великолепно, если использовать это как снятие щитов. С теми же самыми рельсами. Так что, да, это крутая штука. Но у них есть фракционные братья. Называются Миротворец. У них радиус полного урона выше. И кучность гораздо выше, что позволяет стрелять на более большие расстояния и попадать, так сказать, всей особью. Что приятно. Но о фракционных поговорим отдельно. А что тут? Единственная проблема — это низкий боезапас. Но он довольно быстро у вас уйдет по сравнению с другими типами вооружений, тем более с лазерами, которые бесконечны. И попасть всей особью по мелким целям. По средним кораблям будет легче, по большим будет легче, конечно же, еще больше. И да, все же добавлю, они бывают только первого, второго, третьего размера. Мало ли вы не знали, что четверочки такой нету. Маленькие букашечки, которые могут заставить непись нервничать. Это у нас электромагнитная пушка или же просто, как мы говорим, рельса. В чем ее прикол? Первый ее плюс, и она стреляет, грубо говоря, как лазер, то есть в одну точку. Вам не нужно брать упреждения, как с другими типами вооружения, которые имеют снаряды. Тут просто в точку. Отлично. Дальше. Мы можем нормально работать как по щитам, так и по корпусу, что тоже хорошо работает нам в плюс. Но тепловая нагрузка, силовая, распределитель. Проблемы, конечно, есть, но они совершенно спокойно решаются. Во-первых, это штука второго размера. Первого и второго. Третьего, четвертого нету. Так что на больших кораблях будет с этим делом попроще и повеселее. Если захотите поставить инженеров, то тут, друзья, будет просто красота. В плане гаек, которые ставлю я, фиты анаконды на фулл рельсах у меня с эффективными орудиями. Иначе просто уже тяжеловато. Но я бы все же вам рекомендовал ставить дальнобойную гайку, поскольку радиус полного урона у этих пушек 1000 лишь метров. Это маловато, а таким образом увеличиваем дальность как и общую, так и радиус полного урона вплоть до общей дальности. И получается уже хорошо. Но экспериментальные эффекты заставляют прям вот полюбить эту пушку. Мы можем поставить плазменно-рельсовый снаряд. Этот эффект убирает боезапас. То есть у вас, так сказать, он не используется в привычном виде, используется топливо вашего корабля для создания боеприпаса, который дальше уже выстреливается. Таким образом, чем у вас больше топлива, тем дольше вы сможете стрелять. И поверьте, 32 тонн анаконды, либо катера, 64 тонн тем более, хватит на очень и очень много времени, и это прекрасно. Также после снятия щитов эта штука хорошо вышибает модули, то есть нацелитесь на силовую и работаете по ней, потом она критует и взрывается. Великолепно, великолепно. Но если использовать это как вспомогательное вооружение, а не основное, то тут бы я вам рекомендовал приглянуться к такому эффекту, как модуль сверхпробития. Что это означает? Стреляете кораблю в движки сзади, а снаряд пробивает движки, силовую, распределители, систему жизнеобеспечения и что там еще будет стоять по дороге. То есть корабль пробивается насквозь, и все, что снаряд прилетает, он коцает. Это крутая штука. Также у этой пушки имеется брат-акробат. Имперский молот.
Касательно сравнения обычной рельсы и фракционной, есть видео, и там немножечко неоднозначно, ибо тепловыделение будет повыше. Штука интересная. Что то, что и это. Рекомендую. На Анаконде с рельсовым фитом, даже не так, с full рельсовым фитом я летал довольно долго. Также, рельса — единственная пушка в этой игре, позволяющая сбить банку. Что это означает? Вы знаете, что такое банка щита? Ну, точнее, как это у нас называется? Щитонакопитель. Активируется, заряжается, ваш щит восстанавливается. С этим экспериментальным эффектом вы сможете это дело сбить. Это полезно даже против неписи, когда она регенит свои щиты. Возьмите на вооружение. Царева дворца, царева дворца, царева дворца. Плазма, точнее ускоритель плазмы, ну называем все просто-напросто плазма. В чем она так хороша? Даже без инженеров. Это, друзья мои, абсолютный урон. Что это означает? 40% урона, который будет наноситься данной пушкой, является термическим и кинетическим и проходит сквозь резисты, то есть, уменьшается относительно резистов. А вот абсолютный урон 60% просто плюет на эти резисты и дамажит и еще раз дамажит. Великолепно себя показывает как против щитов, так и против корпуса. Великолепная пушечка, все очень хорошо, очень прекрасно, но проблемы, конечно же, также имеются. Кстати, да, радиус полного урона здесь 2000 метров, у рельсы 1000 на секундочку. Но это если без инжей. По поводу минусов. Низкая скорострельность, в особенности у этих великолепных четверок. Низкая скорость полета снаряда. Это 875 метров в секунду, если не ошибаюсь. Это реально маловато, приходится брать упреждение, что довольно неудобно. Очень высокое тепловыделение. Реально, греться корабль ваш будет достаточно. Силовую жрать эта штука будет тоже нормально так. Ну, естественно, и вдогонку распределитель высушиваться будет охотно. Но это можно все нивелировать, используя инженеров. К примеру, то же самое эффективное орудие. Разберемся с температурой, повысим урон, с силовой разберемся и с распределителем. Также инженерим распределитель, почему бы и нет, и все становится уже более приятно. Но экспериментальные эффекты данной пушки — это что-то. Прежде чем к ним перейдем, рекомендую присмотреться к такой гайке, как дальний бой. Увеличивает дальность. Но при этом еще увеличивает и скорость полета снаряда, что упрощает как прицеливание, так и попадание. А вот теперь за экспериментальные эффекты поговорим. Ну что я могу выделить? Скажем, последовательность фазирования. Такая штука еще, кстати, есть на лазерах и будет встречаться, когда по вам будет работать пираты из пиратского сигнала. Да. В общем, при попадании из орудия часть урона будет нанесена непосредственно корпусу, а не щитам. Стреляете по цели, у которой есть щит, повреждается еще и корпус. Учитывая абсолютный урон, это очень хорошая штучка. Ослепляющие снаряды. Экспериментальные снаряды, снижающие эффективность работы сенсоров цели при попадании. То есть, может сбиться лог, по идее, у неписи. У игрока он слетает, а вот у неписи фиг его знает, как у них там работает. Я не могу посмотреть на игру со стороны NPC, к сожалению. Рассеивающее поле. Экспериментальное улучшение, снижающее потенциальный тепловой урон, но позволяющее временно сбить с наводки орудия на карданном подвесе и турельной установке. Что означает: вы стреляете, и по вам гимбалы и турели будут, скажем так, мазать, что очень хорошо. Что еще? Проводник тепла, как у лазеров, то есть увеличиваем урон за счет увеличения температуры корабля. Учитывая, что эта штука греется, это можно использовать и брать смело на вооружение. При температуре плюс 100 повышается урон. Насколько он точно повышается, есть инфа касательно этого экспериментального эффекта. Вся информация, полезные ссылочки, естественно, будут в описании. Дальше. Мое любимое. Плазменно-рельсовый снаряд. Точно такая же штука, как у Гаусса, но электромагнитной пушки. То есть, наш топливный бак снова наш боезапас. Хотите больше? Ставите еще дополнительный топливный бак. Ну вот, допустим, тот же самый корвет. 32 тонны плюс 32 тонны будет прекрасно.
При условии то, что здесь редко ставят больше 2 четверок и 2 двоек. Это я про плазму. На анаконду я ставил все плазмы, кроме единиц. Ну, кроме первых гнезд, которые находятся сзади. И тоже неплохо, но все-таки топливо нужно ставить еще сверху, чтобы было прям хорошо. Пушечка интересная, но я бы к ней, конечно, бы добавил рельсу для того, чтобы работать по силовой, либо модулям после снятия щитов. Рекомендую. Следующая пушечка, и она, друзья, поверьте, хороша. Это многоствольное орудие. В чем его прикол? Прикол в том, что все то же самое, что и у залпового орудия, касательно кинетический урон, низкое использование силовой, распределителя, тепловая нагрузка тоже минимальна, но у этой кинетической пушки можно кое-что подкрутить. Касательно гаек, естественно, эффективное орудие, которое нам тут нафиг не сдалось. А вот повышение боезапаса может хорошо сыграть нам на руку в долгосрочных боях. Как-никак. К залповому вы так не сделаете, к орудию вы так не сделаете. А здесь, пожалуйста. Плюс усиленное орудие тоже здесь хорошо себя показывает, и я бы, наверное, рекомендовал бы его сюда ставить. Не слава, как-никак, бустит урон, ну либо вместительность. Это уже вам решать. Но экспериментальные эффекты здесь потрясающие. Не забываем то, что мы можем сюда поставить зажигательные боеприпасы, таким образом превратить все в тепловой урон. Но скорострельность у нас добротная, бронепробитие, скажем так, у нас тоже добротная. После снятия щитов спокойно выбираем силовую, и со всех стволов можете по ней шмалять, и она будет повреждаться. И это великолепно. Еще экспериментальный эффект. Автоматическое заряжание, то есть у вас не будет перезарядки, а просто сколько у вас есть, столько у вас и будет. Зажмете гашетку, и пока не кончится боезапас. Ситуативно. Я бы ставил зажигательные. Также коррозийка, то есть разъедающие снаряды. Ставлю почти везде. Либо первого размера, будь то анаконда, потому что там есть первые слоты, либо второго, если первых слотов нет. Ну, то есть самые минимальные, потому что разницы, чтобы поставить разъедающий на 4-ю пушку, на 1-ю, 2-ю, 3-ю, нету, и это не стакается. Моя анаконда, либо мой корвет, имея вот такие вот пушечки зажигательные в полном фите, выкашивают абсолютно все и везде касательно неписи. И это на самом деле весело. Также скорость полета снаряда позволяет, в принципе, вести нормальный бой и при условии то, что у вас фиксы. Но все же я бы рекомендовал вам ставить гимбалы как-никак на корвет. Гимбалы все, кроме там, допустим, четверок, которые хорошо сводятся. На ту же самую анаконду можно ставить фиксы, я думаю, везде. Сведение хорошее. Но все же также стоят гимбалы, потому что я ленивый рукожоп, конечно же. И да, я умышленно не стал говорить о некоторых мелочах, пусть даже вот касательно пучковых лазеров, что они могут еще у нас и восстанавливать щиты. Ну да ладно. В общем, что ставить, выбирайте сами. Я полетал на всем, и мне нравится, в принципе, реально все. Если бы здесь было, как в онлайне, можно было бы возить с собой боезапас, я бы летал бы исключительно на многоствольных пушечках. Уж больно они сильно мне нравятся. Но ограниченный боезапас... А любой боезапас ограниченный, когда он кончается. И это неприятно, поэтому хотите долго летать в ПВЕ, выносить непись часами, то есть прилетели в зону добычи куда-либо еще и часа 2-3 ковыряться там, то это пучки, плазма, рельсы. Как-то так. А у меня на этом все. Всем спасибо, что смотрели, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмахайте колокольчик. В описании под видео будет ссылочка на плейлист со всеми видео касательно Light Dangerous, которые я для вас отснял. И там уже, дорогие мои, 540 видео, может уже и больше. Говорю, сколько отснял, чтобы вы понимали количество контента и механик в данной игре, чтобы потом просто, когда вы слышите, что вам там кто-то говорит, что игра пустая, заняться тут нечем, вы его не слушали и просто бы кайфовали от нее. Она безгранична как космос. Действительно, занятий тьма. Плюс, многие видосы я структурировал. Что это означает? В описании вас ждет 21 плейлист. Обзоры кораблей, топы кораблей, материалы, данные, торгоиды, стражи, инженеры, корабельное вооружение, ручное вооружение, комбинезоны. Как все это улучшать? Какие гайки, какие экспериментальные эффекты, что там вообще с этим можно делать? Как там еще и с щитами разбираться, с усилителями щита, с банками, с корпусом и прочее, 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 прочее. В общем, пожалуйста. Также
Будут ссылочки на социальные сети, такие как Instagram, группа ВК, Discord сервер и Telegram-канал, где публикуется информация о выходящих видео непосредственно в день их релиза, друзья. Также в Телеграме и Дискорде имеются чаты, чтобы вы могли общаться друг с другом на различные темы касательно различных игр, кооперироваться, чтобы поиграть друг с другом хоть в CS, хоть в дотку, не осуждаю. Сам играю в различные игры как по жанру, так и по сеттингу. Плюс моя эскадрилья получила минорную фракцию. Что это означает? У нас есть свои системы, свои станции, космопорты и так далее. И мы расширяемся, там вроде 3 уже системы или 4, что-то вроде этого. Если хотите принять в этом участие, то вам в Discord, там подробные правила вступления в эскадру и правила нахождения в ней. Как минимум, шнуры мы не дергаем. И еще, пожалуйста, пишите, какие видео вы хотите видеть на канале, какие обзоры, какие гайды, какие стримы. Спасибо. А на этом давайте прощаться. С вами был Кисель, всем до встречи и пока-пока.